Привет, мои дорогие друзья, и смотрите, какой огромный костер. Я еле за телефоном успел сбегать, но тут уже почти все разгорелось. Если близко не подходи, расплавится у тебя сейчас телефон. Да я знаю. Ну, да, ты знаешь, что. О, как. А вверх, если посмотреть, там красиво искры. И сам костер прикольный, но только очень большой. Ты еще и комментируешь? Видео снимаю на канал. Ну вот и все. Ну вот еще те ветки надо. А? Вот эти ветки. Ну это они будут гореть потом. Они там запутаны. О, вот так вот будет сильнее огонек. О, как! Давай, давай, гори, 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 ясно, чтобы не погасло. Смотри, чтобы это не сгорело. А наверх посмотри. Как будто звезды. По камере показано, как будто звезды так летают. А так в реальности не. По-другому. Ну все, с огородом нормально теперь. Ветки, попробуйте их из-за той палочки, блядь, сколько обламывают эти, они еще... Вот это да. Огромные и огромные. Только жарко немного. Вот так. Сейчас еще будет. Костер сколько? С мамой стоит четверо. А? Четверо с мамой стоит. Ого! Ого! Мы когда-то с Титовым, вот это, то, что 25 соток было, мы траву собрали, и все на одну кучу. Как подожгли, какой красивый костер получился. Мы в поле ходили, в лесу, вот так вот делали и это, пионерский костер. Ну, раньше ж, да, смотрели тоже, Ну, Ребята, не обращайте на это внимание. Что это так засвистело? Наверное, железка какая-то. Ладно, ребята, побежали. А то зрелище было прикольное, конечно. Ну, кому понравилось это зрелище, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Так что, ребята, всем пока-пока. До скорых встреч.